кричал женский голос из трубки. «Проживешь без своего интернета!» «Тварь!» Тихо выругался Андрей, выбрасывая сигарету в окно и отключая древний кнопочный телефон. Ему сразу стало стыдно, что так отозвался о матери. Он часто думал о том, зачем она его рожала. Никаких перспектив, вообще ничего, кроме однокомнатной квартиры в спальном районе. Да и в той им приходилось жить сначала вчетвером, пока был жив дед, потом втроем, пока была жива бабка. Он часто ловил себя на мысли, что ждет смерти деда или бабки. Казалось, вот они умрут, и жизнь сразу наладится. Андрей представлял, как сделает в углу комнаты свой угол, огородит его, может даже поставит дверь. Ему хотелось хотя бы раз в жизни действительно почувствовать себя свободным. Дед всегда говорил: «У мужика должен быть свой угол». У Андрея не было не то что угла, вообще ничего. Городить стенку посреди комнаты мать не разрешила. Переставлять мебель, чтобы хоть как-то отделить кровать сына от своего дивана, тоже. Ей, похоже, вообще было плевать на него. Так иногда казалось парню. Дед и бабка умерли, и Андрей со стыдом вспомнил то, как он думал раньше про них. Они были, в общем-то, неплохими людьми, хоть и ссорились часто. Обычно бабка после ругани с матерью говорила: «Не должны две бабы в одном доме жить». Но сделать никто ничего не мог. Мизерная пенсия бабки и деда, такая же маленькая зарплата матери. Андрею было больно осознавать, что мать родила его в 45, так ничего и не добившись к своим годам. Он всегда спрашивал себя, зачем она это сделала, чего хотела добиться, ради чего. Ответ, который парень находил для себя, был простым. Она решила заполнить ту пустоту внутри себя, которая съедала ее из года в год. Правда, совершенно не подумал о том, что может дать своему отпрыску. А теперь точно такую же пустоту внутри пытается как-то заполнить ее сын. Андрей ушел с балкона, опустился на колени и стал рассматривать внутренности компьютера. Выглядело все очень плохо. Ощущение, что блок питания спалил абсолютно все комплектующие. Он, конечно, все разобрал, собрал, но это не помогло. Пришлось звонить матери, говорить о случившемся и слушать ее вопли о том, что никакого нового компьютера он не получит. Парень вздохнул и пошел на кухню, по пути задев старую вазу на небольшой полочке, которую прибивал к стене еще дед, когда был жив. Андрей попытался ее поймать, но неожиданно тяжелый предмет выскользнул из рук и упал на затертый серый линолеум. Осколки разлетелись кто куда, часть под кровать, часть под кресло, несколько выскользнули в коридор. «Мать убьет!» Ошарашенно выдал Андрей, день сегодня явно не задался. Пришлось идти за шваброй на кухню, все подметать и удивляться осколкам старинного глиняного предмета. Они были толстенными и тяжелыми. Сама ваза никогда не интересовала Андрея, стояла себе на полочке да пыль собирала. Он лишь знал, что дед давным-давно привез ее из своих многочисленных экспедиций. Нет, конечно же, он не был ученым или профессором какого-то университета. Да что уж там, даже студентом никогда не числился. Обычный водитель грузовых автомобилей, который часто обслуживал такие походы. Вот как-то раз и привез занимательную вещицу, которую хранили всей семьей. Дед рассказывал, как нашел ее на месте раскопок и решил прикарманить себе. Андрей прикидывал, получится ли склеить осколки, но по всему выходило, что нет, не получится. Глина, из которой и был слеплен предмет антиквариата, начала рассыпаться. Он просто не смог бы все сложить так, чтобы все было незаметно. Скандала теперь не избежать. Обиднее всего было то, что ценность данной вазы оказалась почти нулевая. Мать носила ее разным специалистам, те лишь пожимали плечами. Да, старая, да, глиняная. И что с того? Когда пришло время выметать осколки из-под кровати, парень увидел ее старое фото на тумбе. Он остановился, посмотрел на симпатичную девушку лет 20, сказал: «Прости,
Просить прощения у матери лично у него просто не хватило бы духу, а за то, что назвал ее старой сукой, было стыдно. Она его все-таки любила, пусть они и ссорились часто. Просто так получилось, никто не хотел ничего плохого. Дед с бабкой ее родили, потому что так принято. Она его родила, потому что ей казалось это правильным. И получалось, что никто не виноват, а страдают все. Андрею пришлось лечь на живот и залезть с головой под кровать, чтобы достать последний кусочек. Он оказался на удивление ровным прямоугольником. Парень встал, выпрямился и внимательно рассмотрел находку. Она вся была в крошках старой глины. Большой палец с легкостью очистил предмет, и глазам предстала небольшая табличка. На ней было изображено 2 глаза, пару отверстий, изображающих нос, какие-то символы на тыльной стороне. Беглый осмотр ничего не дал. Вроде бы арабское письмо, но что там, совершенно непонятно. «Приветствую!» Раздался сзади приятный мужской голос. Андрей подскочил и выронил предмет на пол. Сердце бешено колотилось, в глазах все помутилось, выступил пот на лбу. Казалось, что волосы встали дыбом по всему телу. Он отполз к старой стенке, еще раз внимательно осмотрел комнату и спросил громко: «Кто здесь?». Проходят минуты, но ничего не происходит. Полная тишина, лишь горит одинокая лампочка посреди потолка. Андрей устало закрыл глаза, потер их пальцами, выдохнул. Посидев еще несколько минут, поднялся и пошел подбирать то, что уронил. Когда его рука коснулась таблички, сзади тихо прошептали: «Юноша, только прошу вас, не бросайте амулет, иначе я не смогу с вами общаться». Андрей так и застыл, согнувшись. Сердце снова начало свой разбег, голова закружилась, и казалось, что он сейчас просто упадет в обморок. «Обморок нас не устраивает, юноша», – тихонько сказал собеседник, помогая Андрею распрямиться и добавляя: «Успокойтесь, я вас не укушу». Попытался спросить парень, ошарашенно смотря на гостя. Строгий деловой костюм, высокий, с черными зачесанными волосами и гладко выбритый. Обычный топ-менеджер какой-то корпорации. Во всяком случае, именно так Андрей представлял себе топ-менеджеров. «Кто я, неважно», – пожал плечами собеседник, улыбнувшись. «А попал я сюда очень уж давно и многое про вас знаю. Андрей, вы мне уже стали как семья, словно сын, которого у меня никогда не было». Андрей сам не заметил, как сильно сжал вещицу в кулаке. Она была неожиданно твердой, хотя и выглядела такой же хрупкой, как и вся ваза. Пришлось приложить неимоверные усилия, чтобы не разжать пальцы. Он несколько раз сделал глубокий вдох и выдох. Это помогло, стало легче. Головокружение почти прошло. «Кто ты?» «Ваша самая лучшая находка в жизни, юноша», – радостно улыбнулся незнакомец. «Тот, кто исполнит все ваши желания». Андрей пятился из коридора в комнату, внимательно осматривая незнакомца. Он не понимал, что происходит и как этот человек оказался в квартире. Отгадка, как ему казалось, была совсем близко. У него галлюцинации. Видимо, глина, из которой была сделана деревянная ваза, содержала какие-то химикаты. Со временем они приобрели новые свойства, и сейчас, надышавшись этой пыли, он сходил с ума. Рука сама собой включила свет в комнате, он быстро развернулся и побежал к балкону. Открыл все окна, часто задышал, пытаясь прочистить легкие свежим осенним воздухом. Голова снова закружилась от обилия поступающего кислорода. Пришлось ухватиться руками за косяк балконной двери. «Мне кажется, вы меня не поняли или неправильно оцениваете ситуацию, юноша», – грустно сказали сзади. Андрей поморщился, ничего не ответил, а молча вернулся в комнату. Смело посмотрел на незнакомца. Тот улыбался ослепительно белой улыбкой, всячески показывая, что его не надо бояться. Пришлось подойти ближе, несмотря на весь страх внутри. Незнакомец ждал, ничего не говоря, как будто знал, что сейчас будет. Парень осторожно поднял руку и дотронулся до костюма в районе нагрудного кармана. Он почувствовал ткань, а когда чуть-чуть нажал, ощутил сопротивление.
Галлюцинация оказалась вполне себе реальной. Или это он уже настолько сбрендил? Телефон сам собой оказался в руке. Андрей выбрал из списка нужный номер и набрал его. Долго не подходили к телефону, и пришлось сбросить вызов, выбрав новую жертву. В этот раз в динамике раздалось почти сразу. Андрей? «Привет, Серый. Можешь сказать, что сейчас услышишь?» Я не... Андрей не слышал, что ответил друг. Он молча поднес трубку микрофоном к незнакомцу. Тот убрал с губ улыбку, сменив ее на скептическое выражение лица, но сказал: «Здравствуйте, Сергей. Как меня слышно?» Здравствуйте. – отвечал Серый, когда трубка вернулась к уху. «Что ты слышал?» – нетерпеливо спросил Андрей. Мужик какой-то в полицию попал, что ли? Андрей нажал на отбой, пытаясь собраться с мыслями. Творилась непонятная чертовщина или, наоборот, очень понятная. Он вдруг подумал, что все это может быть глупым розыгрышем или его пытаются надуть обычные мошенники. Парень сел на свою кровать, пытаясь не обращать внимания на незнакомца. Повертел в руках странную вещь и положил ее сбоку от себя. Квартира снова опустела, Андрей остался один. Пришлось заглянуть в каждый угол, все обыскать, пытаясь найти место, куда мог спрятаться этот Копперфильд. Старая однушка не такая уж большая территория. Совмещенный санузел, комната, коридор, кухня и балкон – вот и все владения. Мебель старая, ее немного, у них всегда было просторно, лишнего в доме не держали, чтобы не захламлять помещение. Парень простучал немногочисленные стены, проверил старые, истрепавшиеся серые обои. В итоге он не нашел ни одного намека, хоть на какое-то место, где можно незаметно спрятаться. «Проверили, юноша?» – спросил незнакомец, когда небольшая табличка снова оказалась в руке. «Кто ты?» «Я уже отвечал. Тот, кто исполнит любые ваши желания, юноша», – заулыбался незнакомец. Первый шок прошел, и Андрей вновь стал все обдумывать. Необходимо было проверить слова странного человека. Это было просто. И не успел он сказать свою просьбу, как мужчина зажег в руке настоящий огненный шар. Он поднес его к носу парня, и тот почувствовал жар, подождал чуть-чуть и прислонил к пламени палец. Пришлось его тут же отдернуть, потому что боль была сильная. Он посмотрел на мизинец и обнаружил там ожог. Кожа покраснела, сжалась, кое-где пожелтела. Палец дергало, но это не имело значения, если брать в расчет то, что произошло. Мужик просто стряхнул с руки магический огонь, и он исчез. «Что ты хочешь?» – крепко сжимая амулет в руке, спросил Андрей. Он уже понял, что это не просто табличка. Два отверстия, которые казались носом в несуразном лице, похоже, предназначались именно для веревки или цепочки. Эту вещь нужно было носить на шее, выяснить бы теперь зачем. «Что хочешь ты?» Палец мужчины уставился в грудь. Он легко перешел на «ты». $1 миллион», – отмахнулся Андрей. Он только закончил фразу, и напротив него, прямо на старом бордовом ковре, появились стопки банкнот. Парень наклонился, взял одну и посмотрел купюры. Вытащил несколько, посмотрел на свет и увидел защитные знаки. Одни бумажки были старыми, другие поновее, но в общем все выглядело убедительно. «В чем подвох? Они ворованные? Меня за них арестуют?» – спросил Андрей. «Нет подвоха. Можешь хоть сейчас пойти и все обменять», – зевнул незнакомец. «Разве что у налоговой возникнут к тебе вопросы. Но я могу сделать так, чтобы все прошло нормально». Это было полным бредом, каким-то нереальным сном. Андрей ухватился за эту мысль. Это просто сон. Он сейчас задремал на кровати в кресле, и ему снится этот странный мужик. Хорошенько ущипнув себя, парень почувствовал сильную боль и тихо зашипел. «Здоровье у тебя есть, ты молод». Существо сначала скрестило руки, потом одной ухватилось за подбородок. «Деньги тебя не впечатлили, хотя я вижу, что они не лишние. Хочешь стать бессмертным? Может быть, волшебником, магом? Или хочешь быть этим, как их, супергероем?» Существо, так его окрестил в уме Андрей,
человеком это быть не могло. Может быть, магом или волшебником, возможно, джинном. Но даже так, он, скорее всего, провел множество лет в заточении, и эта тварь имела мало общего с обычным человеком. И еще ему что-то было нужно, и это пугало Андрея. «Никакого подвоха, все по-честному. Получишь то, что заказывал, с гарантией». Развел руки гость, читая мысли парня. «Если не понравится, все переделаем как надо. Но, думаю, этого не случится». 1 миллион зеленых бумажек должен был заполнить всю комнату, так казалось Андрею. Но на деле это оказалось просто несколько стопок купюр по 1000, связанных простой бумажкой. Это и огненный шар заставили его поверить мужчине. «Просто так ничего не бывает», – покачал головой он. «Что ты хочешь получить взамен?» «Сломай печать, освободи меня. Этого будет вполне достаточно». «И ты сразу заберешь все, что дал, и убьешь меня?» Криво улыбнулся Андрей. «Или, может быть, уничтожишь весь наш мир?» «Миров много», – поморщился незнакомец. «Я же сказал, с гарантией. Мне ваша помойка не нужна. Есть места куда более интересней. Ты, кстати, не хочешь иметь возможность путешествовать между мирами? Быть таким бессмертным, всесильным странником, который способен пронзать ткань мироздания лишь одной силой мысли?» Андрею это не нравилось. Сон слишком затянулся, или галлюцинация была очень реальной. Но даже если все принять за правду, не появляется что-то из ничего. Тварь потребует плату. Этому учили все книги, которые он успел прочитать за свои недолгие 17 лет. Этому учила вся его короткая жизнь. «Ничего не получается из ничего», — повторил он фразу своего деда, посмотрев прямо в глаза незнакомца. Было сложно выдержать этот взгляд карих глаз. Андрею показалось, что он заглянул в пропасть, измерить глубину которой невозможно. Он дрогнул, отвел взгляд, словно услышал странные вопли. «Душа!» – просто ответил незнакомец. «Забери это все!» Андрей показал рукой на разбросанные деньги. «Просто забери и проваливай. Бессмертие, всесилие, все, что только можно пожелать, и такая банальная плата – душа». Андрей был крещеным, но верил время от времени, когда ему это было нужно. Ну или когда он считал, что это ему нужно. Но несмотря на все это, отдавать свою душу неизвестному типу он не собирался. Но и вещь отпускать из рук не спешил. «А с чего ты взял, что душа будет твоя?» Широко улыбнулся новый друг. «Это будет другой человек. Какая тебе разница, что с ним будет?» Андрей замер. Другой человек – это ведь все меняло. Ну или почти все. Другой человек – это может быть какой-то диктатор, маньяк, педофил, преступник. Какая печаль от смерти этого человека будет ему? «Какой человек?» – осторожно спросил парень. В этот раз демон долго молчал. Снова пришлось все переосмыслить, и теперь Андрей подумал, что это может быть не просто тварь или джин, какой-то демон или, может быть, падший ангел, собирающий души, чтобы… Для чего, он не знал. Да и не особенно это было важно. Скорее всего, эти игры сущностей не коснутся его, когда он наконец-то получит… что? Он стал перебирать в уме все, что попросит, огромное состояние, бессмертие, возможность путешествовать между мирами. Обязательно магические способности. Не стоило забывать о красной кнопке, нужно предусмотреть все. Вдруг ему через 1000 лет все наскучит, и он захочет умереть или стереть себе память и начать жить заново. «Надежда Павловна Игнатьева», – прервал его размышления пришелец из ада. «Мама?» – опешил парень, сердце ушло в пятки. Они часто ссорились, он ее винил в том, что она его родила. Но желать ей смерти совершенно не собирался. Она была его матерью, какой-никакой, но матерью. Женщина, к которой можно обратиться, даже если совершишь что-то очень страшное, а она тебя все равно примет, обнимет, поймет. «Андрей, не спеши делать поспешные выводы, хорошо?»
— успокаивающе начал незнакомец. «Я понимаю твои чувства, серьезно, очень хорошо понимаю. Но ты сам подумай, она ведь уже испортила тебе жизнь. Ты прожил в этой, мягко выражаясь, помойке все свои 17 лет. Из того, что она тебе дала, старую деревянную кровать, гречу с дерьмовыми сосисками по утрам и кучу нравоучений. Ты же думал о том, как будешь жить, если она умрет. Не ври себе. Думал и мечтал, что останешься один». «Хватит», – тихо попросил парень. «Эта женщина рожала тебя для себя. Ей по большому счету плевать, что с тобой будет», – продолжал искуситель, присев рядом и заглядывая в глаза Андрея. «Была бы возможность, она тебя продаст, да хоть бы мне, и не посмотрит, что ты ее сын. Ей все равно. Ты же сам знаешь, живешь с ней». «Она не такая», – выдавил из себя Андрей. «А какая?» – скинул брови демон. «Очнись, ей плевать на тебя, и ты должен думать о себе. Твой дед правильно говорил, ничего не получается из ничего. Так пусть она умрет, и ее смерть послужит ее сыну. Все как и должно быть в нормальной семье. Если бы она была настоящей матерью, только порадовалась исходу». «Что ее ждет?» С трудом попросил Андрей, в горле встал ком, он не верил, что говорит это. «Она просто умрет? Быстро?» «Ничего», – развела руками тварь, чувствуя, что он почти готов согласиться и улыбаясь этому. «Тебе было лет 6, почти 7, когда ты впервые подумал о смерти. Ты вдруг осознал, что если умрешь, то все это закончится. Ничего после этого не будет, и тебя тоже не будет. Тебя это потрясло, и ты долго не мог спокойно спать, представляя себе, что жизнь твоя кончена, и конец этот может быть ничем. Тебе было страшно от того, что твое «я» перестанет существовать. С ней будет то же самое, она просто исчезнет». Андрей вздрогнул, вспоминая то, о чем говорило существо. Это ощущение беззащитности, того, что жизнь кончена, и дальше просто не будет ничего. Он вдруг улыбнулся, потому что понял самое главное – гостю нужна душа. А если есть душа, значит и смерти не конец всего. Брелок выпал из рук сам собой, демон исчез, как будто бы его и не было вовсе. Парень пошел на кухню, взял полотенце и вернулся в комнату. Он осторожно поднял амулет, ожидая, что тряпица не поможет, и искуситель вновь появится в комнате. Но ничего не произошло. Маленького полотенца оказалось достаточно, чтобы защитить себя от твари преисподней. Он аккуратно свернул тряпицу несколько раз, накинул куртку, влез в старые кроссовки и вышел из квартиры. Дверь захлопнулась, парень ударил себя по голове. Не дай бог он забыл ключи. Но все оказалось лишним. Связка на брелоке была в куртке, лифт ждать не стал. Сбежал по лестнице вниз и прыгнул из подъезда на улицу. Уже темнело. И в выходной день на лавочке, у обычной советской панельки, собралась компания местных профессоров. Так их про себя называл Андрей. Они часто тут собирались и могли вести обсуждения на самые разные темы. Возраст был разный, от 30 до 50, и почти всех их парень знал. «Здрасте», – быстро поздоровался он, направляясь к проспекту. Когда перебегал дорогу, ему пару раз посигналили, хотя это был нерегулируемый, но переход. Андрею стало на все плевать, нужно было срочно бежать до небольшого местного парка. Преодолев еще пару кварталов, он запыхался, остановился отдышаться. Пошарил рукой в куртке, все было на месте. Сверток крепко сидел в кармане. Где начался парк, он не помнил. В себя пришел только когда осознал, что стоит на небольшом мостике, облокотившись на ржавые перила. Внизу текла речушка, сужающаяся в этом месте. Иногда проплывал разный мусор, пачка сигарет, бутылка, еще что-то. Здесь хорошее течение, вещицу должно унести далеко. Дальше река уходит в залив, а там уже никто эту гадость не найдет. Андрей достал из кармана сверток, развернул его и завороженно посмотрел на небольшой глиняный прямоугольник. Два глаза сверлили его,
не давали покоя. Он попробовал выбросить безделушку, но не решился сделать это с первого раза. Рука будто не хотела этого делать, жила отдельной жизнью. «Зря», — сказал сзади знакомый голос. Он сам не понял, как дотронулся до проклятой вещи, но она оказалась в руке. «Я не возьму этот грех на душу», — покачал головой, но не спешил отпускать демона. «Да пойми ты, не будет никакого греха», — спокойно отозвался мужчина, вставая рядом и смотря на струящуюся воду. «Ее не станет, просто не будет. А значит, и наказывать тебя не за что. Меня – да, это ведь я сделаю, а тебя нет. Ты будешь чист. Во всяком случае, от этого греха. Останется только то, что уже накопил за жизнь, или еще накопишь». Андрей посмотрел на него в последний раз, покачал головой и отпустил медальон в реку. Глиняная табличка уплыла и, вопреки ожиданиям, сразу же пошла на дно. Андрей подумал, так оно и к лучшему. Значит, не всплывет где-то тут или дальше по течению, и никто не найдет эту мерзость. Рядом уже никого не оказалось, он стоял один и смотрел на уходящее за многоэтажки солнце. Вздохнув, поплелся домой. День выдался не самый приятный. А еще предстоял разговор с матерью насчет вазы. Вряд ли она поверит в демона, если он расскажет. Но сейчас это было совершенно неважно. Все кончилось, и можно было возвращаться домой. А скандалом больше или меньше теперь плевать. С мамой он как-то договорится. На душе вдруг стало так легко и свободно, как еще никогда не было. Он не купился на уговоры этого ублюдка, не продал свою мать. Плевать на бессмертие, деньги и все, что ему обещал демон. Он оказался стойким и выносливым, таким, каким его воспитал дед. Уже около дома все, что произошло, стало казаться сном, дурманом, наваждением. Андрей проворачивал случившееся в голове, вспоминал каждую деталь и не мог сейчас точно сказать, было ли это на самом деле. Он достал телефон из кармана, набрал последний номер, и там сразу же ответили. «Андрей?» «Серый, я тебе сегодня звонил». Звонил. Удивленно ответил друг. Реально мусора загребли? За что? «Ты слышал в трубке голос? Не мой голос». Чё ты несешь? «Так слышал или нет?» Разозлился Андрей. Да, слышал я. Что случилось-то? Обозлился собеседник. «Ничего», — ответил Андрей и нажал на отбой. Убрал телефон в карман. Парень поднялся на свой этаж, зашел в квартиру и проверил комнату. Деньги исчезли с ковра, ничего не напоминало о случившемся, кроме ожога на мизинце. Андрей осмотрел палец, там уже вздулся пузырь. Он усмехнулся себе под нос, сел на кресло и стал просто смотреть в окно. Ощущение было такое, что он сегодня пробежал километров 10, хотя до парка было максимум 2. Тем более обратно он плелся неспешно, наслаждаясь прохладным сентябрьским днем и пытаясь надышаться свежим воздухом. Парень сам не заметил, как задремал. Его разбудил скрежет открываемого замка. Андрей проморгался, зевнул, встряхнул головой. Он поначалу подумал, что все произошедшее несколькими часами ранее просто страшный сон. Но стоило лишь бросить взгляд на полочку, где стояла ваза, потом на свой палец, и все становилось понятно. Дверь в это время открылась, с порога донеслось: «Андрюша, я дома. Ты не представляешь, что случилось». Он странно себя чувствовал. Усталость, сонливость, а еще что-то с рукой. Когда Андрей смотрел на палец, он видел ожог, но там было что-то еще. Посмотрел на руку и ужаснулся. Она вся покрылась коричневыми пятнами, как у деда когда-то появились морщины, кожа будто одрябла. Мать что-то тараторила, а Андрей не мог прийти в себя. Он захотел вскочить с кресла, и это у него почти получилось. Правда, он сразу упал, больно ударившись носом об пол. Ног не было. Вместо них 2 культяпки и болтающиеся штанины джинс. «Уток кормила, и одна утка мне...» Мать о чем-то рассказывала, замолчала и прижала руки к губам. Андрей посмотрел на нее, прищурившись.
Одежда висела на когда-то полной женщине, сейчас ей на вид можно было дать максимум 40. Стройная, помолодевшая, с длинными волосами, она с ужасом посмотрела на своего сына, раскрыв широко глаза. «Ты еще кто такой?» – вскрикнула женщина, делая шаг назад. «Ма!» – прохрипел Андрей, протянув к ней руку. Она долго смотрела, потом прищурилась и расширила глаза еще больше. Мать узнала его, подбежала, схватила за руку. Андрей плакал, уже понимая, что произошло. Она ведь сказала, кормила уток, и одна утка. Что могла ей вынести утка из воды, он догадался. «Ты...» – захрипел парень, увидев в коридоре знакомую фигуру. «Надя, ну, перестарался, бывает», – развел руками демон, улыбаясь. «Мне нужно было спасти тебя, а как говорил твой отец, ничего из ничего не бывает». Мать смотрела то на пришельца, то на сына, успокоилась, сжала руку парня, потребовала. «Верни ему все, быстро!» «Без проблем», – поднял ладони демон. «Ой!» – вскрикнула от неожиданности Надежда и упала на пятую точку. Она в мгновение ока превратилась в ту, кем и была. 62-летнюю женщину с лишним весом, проблемами с сердцем, сахарным диабетом второй степени и гипертонией. Она до 40 лет никогда особо не жаловалась на здоровье, но беременность внесла свои коррективы, хотя врачи говорили, что ребенок омолаживает организм женщины. «Что же это?» – запричитала мама. «Что же это? Как же это?» «Ничего из ничего не бывает, Надя», – строго сказал искуситель. «Взять у одного, отдать другому – такой закон». Андрей не сводил взгляд с монстра. Медленно поднялся, готовый к броску. Нужно было это заканчивать, пока все не зашло совсем далеко. К нему все вернулось – молодость, ноги, будто ничего с ним не происходило. Когда парень уже собирался напасть на неприятеля, вдруг понял – дело не в нем, дело в амулете. Он дополз до матери, схватил за руку и стал разжимать ей пальцы. В левой оказалось пусто, взял вторую и проделал то же самое. Небольшого глиняного прямоугольника нигде не было. «Где он, мам?» – спросил лихорадочно, соображая, что делать дальше. «Что?» – устало ответила вопросом на вопрос женщина. Она тяжело дышала, держалась за грудь, тело Надежды трясло. Андрей увидел на шее матери небольшую черную веревку, мать на ней носила крестик и, скорее всего, туда же повесила медальон. Он кинулся на нее, словно зверь, чтобы сорвать амулет. Что ты делаешь? Убери его!» – закричала женщина, пытаясь отмахнуться от сына. «Как пожелаешь!» – раздалось из коридора. Андрея отбросила прямо в старинную стенку, с нее посыпались книги, приложили сильно по голове. Пока он соображал, что произошло, приходил в себя, демон что-то шептал матери. Когда круги перед глазами рассеялись, удалось услышать: «Приступ. Надо срочно!» «Но, Андрей!» – пыталась возразить мать, ее дыхание стало слишком частым. «Надя, это необходимо, ты же умрешь!» – уговаривал демон, будто и правда волновался за ее здоровье. «Спаси!» – выдавила из себя женщина. Андрею показалось, что на него сначала упали все оставшиеся книги с полки, а потом и стенка целиком. Зрение помутнилось, ноги пропали теперь по самый пах. Он полез в карман за телефоном и понял, что не может его взять. Пальцы на правой руке исчезли. Мать встала, держась за шею и грудь. Она вновь помолодела, лишний вес куда-то пропал. В коридоре, откуда ни возьмись, на стене оказалось большое зеркало, и сейчас же ее взгляд приковало отражение. Она долго смотрела на себя, потом сбросила куртку, которая теперь была на несколько размеров больше. Следом за ней пошла кофта, блузка, бюстгальтер. Рот женщины открылся от удивления. Она себя такой никогда не помнила. «Тебе 40? 40 женщина созревает», – шептал мужчина, обняв ее сзади. «Хочешь еще?» «Андрея...» – попыталась сказать мать, повернула голову, чтобы посмотреть в комнату,
но демон перехватил ее, заставил смотреть на себя в зеркале. Она не выдержала, прошептала: «Хочу!». Андрей не мог встать, попытался ползти, но это тоже плохо получалось. Тело ныло, болело почти все, а глаза видели очень плохо. Когда он словно червяк добрался до двери, та просто захлопнулась перед носом. «Смотри на себя, тебе 30, 30 женщина расцветает», – прошептал искуситель, перебирая ее черные волосы. «Твои волосы словно шелк, твои груди». Надежда посмотрела чуть ниже, увидев красивую грудь. Свою красивую грудь, которой у нее никогда не было. Второй, может быть, даже третий размер. Крепкая, не обвисшая. Ниже шла осиная талия, плоский живот, идеальная бархатная кожа. Она неуверенно прошептала: «Я не могу». «Я ему говорил, что тебе плохо, а он отказался помочь. Сказал, что не собирается отдавать даже год жизни ради тебя», – тихо ответил демон. «Твои волосы пахнут сиренью и хризантемами. Хочешь, они будут такими всегда?» «Но...» – женщина попыталась отстраниться. «Он хотел тебя задушить. Ты же видела», – прижал ее к себе пришелец. «Ему плевать на тебя, он думает только о себе. Он просил меня забрать твою душу, даже не слушал, что я пришел к тебе. Никакие угрозы не помогали. В итоге выбросил мое вместилище в реку, когда понял, что ничего от меня не добьется». Андрей собирался с силами, он почти дотянулся до ручки двери. Осталось немного, и он сможет ее открыть, сможет крикнуть матери, сможет сказать правду. И когда нужно было преодолеть последний миллиметр, часть руки быстро пропала. Он попытался крикнуть. Вышло только мычание. Вместо языка во рту болтался обрубок. В глазах совсем помутнело, заболело в груди, он обмочился. «Тебе 25, и вся жизнь впереди», – шептал монстр, нюхая волосы Надежды. «Но это не предел. Ты ведь можешь начать новую жизнь, совсем другую. Помнишь, ты хотела поступить в институт, хотела жить по-другому, а в итоге...» «Не все зря. Сын у меня есть, сын», – неуверенно произнесла женщина. «Да, сын. Сын, которому ты отдала все. А взамен получила его руки на своей шее». Он приблизился к ней совсем близко, развернул от зеркала, их губы были рядом. «Другая жизнь, Надя. Тебе будет 18. Все будет впереди. Деньги, много денег, хорошее жилье в центре. Все, что захочешь, Надя». А паспорт?» «Другая жизнь. Кристина, тебе 18. В 18 женщина будто рождается второй раз», – улыбнулся демон, снова разворачивая ее к зеркалу. «Ты ведь всегда хотела, чтобы тебя так звали. Кристина Соколова, воспитанница 3-го детского дома, выпускница-отличница. Тебя нашел твой отец, он умирал и завещал все свое огромное состояние». Она слушала и смотрела в зеркало, не могла поверить в то, что произошло. На нее из отражения смотрела очень красивая молодая девушка, ей на вид было 16, не больше. Грудь, фигура, кожа, волосы – все идеальное. Кристина моргнула, на ней вдруг оказалась дорогая одежда. Бордовое платье подчеркивало идеальную фигуру, черные чулки, туфли на шпильке. «Это все твое, навсегда. Другая жизнь, отличное здоровье, будущее», – завораживающий шепот на ухо. «Ты хочешь этого?» «Да», – твердо ответила девушка, проводя по волосам рукой, на которой неведомым образом образовался красивый маникюр. «Но грех!» – палец демона прижался к накрашенным губам девушки, он заставил ее замолчать. «То, что он хотел сделать, вот настоящий грех», – пояснил ангел, так о нем теперь думала Кристина. «То, что его душа исчезнет, в этом буду виноват я. Ты ни при чем. Чиста перед ним». Девушка неуверенно кивнула, снова посмотрела на себя в зеркало. Она окинула взглядом коридор, кухню, потом заметила у себя на плече черную сумочку.
С удивлением обнаружила внутри паспорт на свое новое имя, связку новеньких блестящих ключей. Кристина лишь секунду смотрела на дверь в комнату, а потом решительно сорвала с груди амулет. Она с силой переломила пластину на 2 части. «Внизу водитель. Он отвезет тебя домой. Карточки и пин-коды у тебя в кошельке», – заботливо пояснил ангел, провожая девушку к выходу. «Все документы в тумбе, там сейф. Код – твой новый день рождения». Дверь в квартиру захлопнулась. Мужчина улыбнулся себе в зеркало. Его лицо исказилось. По голове словно ударили чем-то тяжелым. Она сплющилась, растянулась. Глаза превратились в 2 длинные щели, рот расширился. Тело тоже изменилось. Одежда исчезла, страшное большое тело в наростах раздулось. Руки превратились в несколько лапок, подобных тем, что были у насекомых. Андрей все это видел, потому что дверь в комнату открылась, а его зрение стало почти нормальным. «Знаешь, а ведь она проживет счастливую жизнь!» Прогрохотал хриплый голос чудовища. Он ползал медленно, и Андрею казалось, что от твари можно успеть отползти. Без рук и ног он мог только извиваться, пытаясь держать дистанцию. Сантиметр за сантиметром, но они сближались. «Сегодня ночью она еще будет думать о тебе!» Рот демона открылся, и казалось, что его приплюснутая голова развалится на 2 части. Но этого не происходило, и он продолжал. «Охранник, профессионал своего дела, если ты понимаешь, о чем я. Удовлетворит ненасытное женское тело. Завтра ей вся прошлая жизнь будет казаться сном». Андрей все отползал и наконец-то уткнулся в злополучную советскую стенку, которая предательски заставила его остановиться. Он попытался что-то сказать, но выходило только невнятное мычание. «Знаю, что ты хочешь сказать, но я ее не обманул». В пасти монстра было много зубов, по ним струилась мутноватая слюна. «Она нагуляется, в 30 выйдет замуж и родит 2 мальчиков от достойного мужчины. В 32 девочку-милашку, назовет ее Соней, умрет в 101 год, лежа в дорогой клинике, и, скорее всего, попадет в то место, которое вы называете раем». Они сблизились. Изо рта пришельца выскользнул длинный и острый язык. Он словно змея извивался над изуродованным телом, а потом резко опустился вниз и вонзился в глаз. Андрей издал лишь громкий хрип от боли, беспомощности, отчаяния. «Ты ведь слышал крики тех несчастных?» Монстр пережевывал глаз, причмокивая. Казалось, ему нравится страх не меньше свежей плоти. «Но тебе не повезло. Тебя я сожру целиком. Тело и душу. Такой честный, справедливый, рассудительный и сладкий». Когда огромная пасть вонзилась в бок, парень попытался закричать, но дыхание перехватило, и из груди вырвалось только очередное карканье. Чудовище переживало кусок мяса, наклонило голову и посмотрело на свою жертву. «Не бойся, ты все прочувствуешь, обещаю. Не дам тебе потерять сознание до самого конца». Показалось, что тварь улыбнулась. «А потом нас ждет пожирание души. Я очень голоден, уверяю, будет незабываемо». Андрей закричал. В этот раз у него это получилось.